Вот так вот выглядит шаровая в снятом виде. Попадает влага через пыльник. Отверстие пыльника у нас, когда стоит, получается, рычаг, да, мы поворачиваем руль, и у нас он в пыльнике прокручивается. Вытирается вот это место посадочное конуса и попадает влага. И вот так вот делает свое дело. Начинает работать вода, она расталкивает смазку по сторонам, и шар работает на воде, поэтому и выходит из строя. Но у нас есть новые пыльники, и мы их поставим после восстановления.